Любі друзья, я вас вітаю. Слава вам героям. Героям слава. Самое главное. Сразу. Смотрите, что я не готов. Это в минералках, чтобы вы не думали. У меня и кисляк есть, и молоко закисывает. Смотрите, что у меня. Кабачок. Я еще добавил чесночка. Ну, зелень я не добавил. Кабачки-то Слава Богу. Они такие вкусные, боже мой. На старом пастырной масле это вообще... Вы не, не представляете, как уж Сейчас Что за горячие, да? Ну, не перевожу. Завтра после работы зайду У нас За территорией нужно Я не могу говорить где. Базарчик продается И там тоже кабачки должны продаваться По идее Кабачки по любому чуть-чуть не прессовываю. Да. Я, побо... Я уже утром носовым страшное дело. Это кайф. А теперь еще. Внимание. Финкали. Зеленый. Чего они зеленые? Может содержание надо прочитать? Да. Кинкали. Зеленые про зеленые. Чего они зеленые? Вот это я точно не знаю. Но я в содержании почитал. Это там обычный кинкали. Да я же в морозилку засунул. Добрый вечер. Будем вечерить. Слава Украине, героям слава. Слава нацио-американскому техникуму, где переможем. Героям слава, героям слава. Герой не умирай, герои не умирай. Слава за все, что мы вечерим. Дякую за все, что мы вечерим. Минералка. Хотя можно было и кваску. надо как-то как еще их есть, я вот заменить. зеленые какие-то. Мясо есть, да. Чуть-чуть. А здесь сок Смачного, любые друзья. Я рад вас бачить. Свет есть О -м -м. Привет, Бартосу. Дякую за за то самое. Я уже давно скуплю их. Да. Mm -hmm. Чесницу. Mm -hmm. А он уже испортился. Вот это деликатесы такие. Не знаю какие. Я же на, вот такой еще рафинированный, не, не рафинированный, полили, кабачки просто. Винкали. Ну, мне бы чай просто. Без хлеба. А хлеб есть у меня. Пампушки есть. А! Они мне надо. Триста лет. А, ну. Завтра хоть две штуки. Там у меня одна, две, полторы. Я пока готовил. Две штуки надо купить. Средние. Вы бачили утром, кстати? Mm. Mm. Потом Это просто как да. Согласен. Не, я сколько, семь штук. Да, не три штуки на работу. Оставил, да. Ну, показывать, вот это. Три штуки. Вкуснятина. Mm -hmm. Да. Кабачки со мной больше. Хинкали тоже, но ну. это же пресоли. Это как? Вы, Самое главное не хворите. Самое главное. М -м -м. У меня были сегодня еще. Сейчас я их буду. зеленые. Что они зеленые? Не имею понятия. А ну напишите мне, любые Марина, привет, дякую вам за увагу до меня. Так, чеснок. Это не то. Можно было его и вообще не брать. Триста лет он. М -м -м. А теперь я знаю, что Хинкали руками были. А я все я не Ну, кто будет дивиться, подивиться. Будь ласка. Я надеюсь, что подивитесь. Слава Богу, хорошо, хоть я не присолил. Утром так и так насолил, что... Честно слово. Наверное, на руками, я помню руками на видео кто-то Ну, хинкали тоже. На высоком уровне. А чего я так поздно, Пока дочухался. вообще Не, я кабачки рекомендую. Ну, хинкали так понятно. Но вот кабачки больше всего. А это же... А что у меня? Лук подгоревший. Да, подгорел лук у меня. Точно. Ну, такой вкус подгоревший. Ну, сковородка, будешь покатывать, страшно, самому смотреть. Хм, зато очень вкусно. Дивитесь. Это да. Ну, наверное, два штуки оставлю. Я уже наюсь, да? М -м -м. согласен. Вкуснятину подогоревший, с маслом подаришь. Я кабачки больше всего рекомендую. Это тоже. Зимой не знаю. Может в АТБ и в Арусе будет подавать. Ах, в Хинкале и так продают везде. Mm. Mm. Что-то mm -hmm. А, что еще? Вспомнил. Как вам моя с бородой? Любит, друзья. Ага. -а. Боже, всем здоровья. Не Ой. да Я сковородку брал. Всем доброй ночи. Дякую за то, что мы вечерили. Слава Богу, что мы вечерили. Кабачки тоже на, на праце уже, вы знаете. Ну, в Я не знаю. Всем желаю Не болейте. Дякую, кто дивился меня. Дякую.